Чики, сегодня мы снимаем рубрику про, не рубрику, а просто я вам сегодня покажу, куда тратить билетики, купоны рыбалки и как их зарабатывать. Вы сначала заходите вот сюда, в мастер рыбалки, и нажимаете на Go. Вот, вы переместились вот сюда и начинаете ловить рыбу. Ловите, сколько хотите ловить. Я выпускал ролик, что за 1 час я поймал 4500 билетиков. Итак, потом идем к администратору рыбалки, заходим к нее и нажимаем. Мне дали 10 билетиков за одну рыбку. Потом дальше заходим в мастер рыбалки, и вот вам ассортимент, и выбираете, что здесь вам можно купить. Например, это я могу купить пазл себе. Вот. Я обменял себе на пазл. Что хотите, то берите. И я вам покажу еще, куда заходить, чтобы экипировать питомцев или что-то типа такого. Сначала идете вот сюда, вот на место, приходите. Нажимаете, вот, видите вот эту штучку, которую я сейчас двигаю? Нажимаете на человечек со звездочками, вот, и у вас вылезает этот магазин. И потом нажимаете в самом низу, в левом углу, билет на пробный скин. Нажимаете, и вот ваши скины, можете любое, что хотите, одевать. У меня на данный момент 58 этих пазликов. А чтобы получать этих питомцев или эффекты меча, заходите вот сюда вот, в пас, нажимаете на магазин и за 10 рогов покупаете вот такой вот сундучок. Смотрите, что здесь есть. Тут может выпасть легендарный, бесконечный питомец, который у вас будет бесконечно. А так тут дается все на 1 день. Всякие шаги, эффекты шагов, эффект меча и питомцы. Мне в основном падают питомцы и эффекты меча. Вот на этом ролике я вам показал, как зарабатывать рыболовные билетики. Так, а чтобы посмотреть свои очки вызовов, вы можете зайти через режим ранга. То есть вот, и нажать на вот эти 2 мяча. И собирать свои здесь всякие подарки, то, что вы заработали. Чтобы их зарабатывать, нужно убивать как можно больше человек и ломать кровати. Именно в Бедварсе. А можно просто вот так вот здесь нажать на 2 мяча. Вот. И я вам расскажу, ребят, в этом видео еще, как поставить себе вот такую вот аватарочку. Вот. Покажу я вам. Сначала заходите на вот это окошечко с человечком. Вставляете рамка аватара и выбираете себе рамку, которая у вас есть. У меня стоит такая. Я ее купил у мастера рыбалки. Вот она, вот здесь я ее покупал. Обменял. Итак, ребята, на этом видеоролике я вам показал, как можно заработать билетики, где брать очки вызовов и собирать награды. И показал я вам, как выбивать питомцев эффекта меча себе. И как делать рамочки. Итак, спасибо вам за этот видеоролик. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До новых встреч. Всем пока, ребята.